преобразился и на горе Христе Боже, показал и учеником твоим славу Твою, а коже можаху, да и ты нам грешный святой пресносущный, молитвами Богородицы Святого давче слава тебе. Кондак. На горе преобразился исий, и яко же в мещах ученицы Твои, слава Твои, Христе Божие, видишь, дай их дать, узропинаема, страдание у Бо уразумеет вольное, Мірові же проповедят, Яко ты си воис, но отчие сияние. Величаем, величаем Живо давче Христе, и почитаем пречистя плоти Твоя, Преславноє преображеніє.